Меня зовут Соня Шпакова, и мой спектакль называется «Ветер в сердце». Я писала эту пьесу достаточно заранее, до лагеря, еще с зимы, и достаточно много в нее вложила. Вот. И основная, скажем так, мысль — это то, что несмотря на то, что ты можешь быть особенным, не таким, как все, тебя все равно примут в обществе, если ты найдешь себе друзей. Потому что друзья тебя всегда поддержат, потому что тебе будут рады, если с тобой познакомиться, если ты откроешься человеку. И также, что не обязательно дружить и общаться с самыми обычными людьми. Это может быть даже человек, который не видит. В принципе, аудитория почти не ограничена. Я думаю, что лет с 5 точно будет понятно, о чем речь. Вот, поэтому думаю, что всем сидящим в зале будет понятно. Ой, ребята вообще все молодцы, конечно. Они достаточно упорно работают в плане, что им интересно. Самое главное для меня, как для режиссера, это чтобы играющим было интересно. Пусть будет интересно, и тогда выйдет что-то здоровское.